Специальность техническая эксплуатация оборудования в торговле и общественном питании. В торговле и общественном питании использование искусственного холода обеспечивает хранение скоропорчащихся продуктов в охлажденном и замороженном виде. Позволяет создавать пищевые продукты с новыми вкусовыми свойствами, а также хранить полуфабрикаты и готовые кулинарные изделия. Контроль за бесперебойной работой оборудования и своевременный его ремонт проводят работники со специальной подготовкой. Торгово-технологическое оборудование, устанавливаемое в сети торговли и общественного питания, становится основной частью материально-технической базы предприятия. Основные работы на данном оборудовании производятся на основе изученных общепрофессиональных и специальных дисциплин. Студенты изучают правила построения чертежей, производят расчеты деталей и сборных единиц, электрических, цифровых и микропроцессорных схем, изучают принцип работы электронных устройств, электрооборудования, приборов автоматики, а также схемы автоматизации в механическом, тепловом и холодильном оборудовании, материально-технические, трудовые и финансовые ресурсы отрасли и организации, показатели их эффективного использования, механизмы ценообразования на продукцию, формы оплаты труда в современных условиях, виды и функции современного менеджмента. В курсе специальных дисциплин студенты изучают классификацию назначения устройства, принцип действия и организацию технической эксплуатации холодильного, теплового, механического и торгового оборудования. Выполняют расчеты систем холода и водоснабжения, производят монтаж, пуск и техническое обслуживание оборудования в организациях торговли и общественного питания. Выявляют дефекты деталей и узлов оборудования, определяют методы и технологии ремонта, выполняют ремонт. Оборудованные кабинеты позволяют проводить занятия на высоком уровне с применением действующих моделей, агрегатов, стендов, инновационных технологий. Лаборатории колледжа обеспечивают проведение лабораторных и практических работ, на которых студенты анализируют устройство и работу оборудования, проводят их сравнительный анализ, определяют неполадки в работе оборудования, их причины и методы устранения, закрепляют теоретические знания по дисциплинам. В производственных мастерских студенты получают первичные профессиональные навыки и умения во время слесарной и токарной практики. Электромеханическая практика является подготовкой студентов к получению рабочей профессии. По окончанию практики они сдают экзамен на разряд и получают рабочую профессию слесаря-ремонтника. Производственную преддипломную практику студенты проходят на предприятиях пищевой промышленности, торговли и общественного питания города Белгорода и Белгородской области. ОАО «Белгородский хладокомбинат», ОАО «Колос», ЗАО «Торговое оборудование», сервисный центр «Союз Сервис», ОАО «Кондитерская фабрика Белогорье», комбинат школьного питания, Тамаровский завод «Том Молоко».